Всем привет! Здравствуйте, дорогие мои уважаемые подписчики и гости канала. Рада вас приветствовать у себя на канале. И вот мы снова вместе. Сегодня я к вам с ритуалом. Надо хотя бы раз в месяц, да, прочищать свой финансовый канал. Слово «крадники», оно уже настолько избито, оно уже как-то и непривлекательно, крадники, да, стяги, вот, это настолько вот много ходит его на просторах интернета, этого слова, да, поэтому я сегодня вам хочу сделать ритуал чистки, отжига, да, от порч, от негатива, то есть всего того, что влияет на ваш денежный поток. Поэтому сегодня у нас в ритуале будут участвовать и земля могильная, и сосна кладбищенская, и осина. Вот. Ну, а сейчас давайте проведем общую диагностику на рунах. Будет общая диагностика, общий ритуал. Если вы знаете, да, что у вас ну, с финансами не все благополучно, да, и если вы подозреваете, что есть вот именно какой-то сторонний негатив, все у вас до этого было хорошо-хорошо, да, а вы потом, бах, лишились работы. Сколько ищете работу, не можете найти. Либо вас что-то не устраивает, либо вы не устраиваете, да, работодателя. Вот. Давайте мы сейчас посмотрим, что мешает, что влияет, есть какой негатив, нет, на что влияет. Давайте посмотрим. Так, давайте посмотрим. Есть ли негатив? Есть ли негатив на финканале? Если негатив, сразу показывает, да, что это мистика, это какая-то тайна, вот, да, вас лишают какого-то хорошего, большого достатка, вот, путем магических каких-то манипуляций, ритуалов, обрядов, причем это все возрастает. Давайте посмотрим, на что направлен, да, этот негатив. На что направлен негатив, посмотрим. На что направлен негатив? Угу. Так, ну, значит, так, давайте смотреть. Вот смотрите, дорогие мои, негатив, да, воруют, помимо финансовой удачи, да, воруют у вас вашу жизнь, да, у многих это проиграется как подмен судьбы, да, воруют все то, что нужно вам. Вот нужно вам работать, воруют вашу работу, нужно вам путешествовать, воруют ваши путешествия, ваши возможности, да, к этому, к путешествиям. У кого-то воруют, если меня смотрят женщины, да, воруют мужчину, может быть, да, воруют удачу, воруют какие-то выигрыши, в чем угодно, да, вот в чем вы победитель, в чем вы сильны, да, это тоже пытаются у вас украсть, да, но вот путем различных манипуляций, в любом случае, это в первую очередь всегда оказывается влияние на ваш финансовый канал. Хорошо, давайте это будем снимать, давайте это все будем убирать, вот, отжигать, отправлять в могилу, да, в кладбищенскую земельку. Все это мы будем отправлять посредством вот такого вот погребального костра, да, потому что я приготовила вот такую вот скрутку. Она у меня вся исписана рунами, ну, естественно, руна Квиорт в приоритете, да, потому что руна Квиорт это и есть, да, руна погребального костра. Мы будем сейчас погребать вот в эту кладбищенскую землю посредством сосны могильной, осины, да, будем погребать свое безденежье, наведенный негатив, да, на ваш финканал. Будем все это снимать, убирать и все, погребать, да, иным словом погребать, хоронить. Травы у меня тут. Итак. Свеча у меня заговоренная заранее, поэтому вы сейчас просто смотрите ритуал. Так. Силой своей, силу рун призываю, жертвенным, погребальным огнем, ярым, себя, моих подписчиков, имена ваши, я окружаю. Да огонь тот в костер направляю.
Весь огонь змеёю. Меня, моих подписчиков, оплетай до порчи и прочий негатив, как наведенный, так и свой, как случайный, так и намеренный, как ставленный, так и обратно полученный. Пережигай. Пережигай. Выбирай. Дотла выжигай. Все то, что благосостояние, да благополучие у меня и у моих подписчиков, имена ваши, крадет. На других переводит, удачу на нет сводит, бедам да проблемам толкает, безденежью да неудачам ведет. Пережигай, в прах обращай, пеплом да воском, на землю кладбищенскую опускай. А меня, моих подписчиков, имена от всего сказанного, приговоренного, нашептанного освобождай. Сожги. Привязки, да прицепки, каналы да кратники, переклады, да блоки на финансовом канале. Выжги дотла. То, что меня, моих подписчиков, в край толкает, прибыли до дохода лишает, жги, пережигай. Сказанное да нашептанное в пепел и прах обращай. Да будет так. Как сказала, так и стало, как сказала, так и есть. Ключ, замок, язык. Истина. Силой своей, силу урон призываю жертвенным огнем ярым. Себя, моих подписчиков, имена ваши окружаю. Да огонь тот в костер отправляю. Весь огонь змеёю. Меня, моих подписчиков, оплетай до порчи и прочий негатив, как наведенный, так свой, как случайный, так намеренный, как ставленный, так и обратно приведенный. Пережигай. Пережигай, убирай. Дотла выжигай. Все, что благосостояние до благополучия у меня, моих подписчиков, имена ваши крадет. Вот так вот. Дотолкает к бедам, проблемам, безденежью да неудачам ведет. Пережигай, в прах обращай. Пеплом на землю могильную опускай. А меня, моих подписчиков, имена от всего сказанного, приговоренного, нашептанного освобождай. Сожги привязки до прицепки, каналы до вкладники, переклады до блоки на денежном канале. Выжги дотла. То, что меня, моих подписчиков, имена к краю толкает, прибыли до дохода лишает, жги и пережигай. Сказанному, да нашептанному в пепел и прах обращаться, да будет так. Как сказала, так и стало, как сказала, так и есть. Ключ, замок, язык, истина. Сосна могильная, кладбищенская. Земелька тоже оттуда. Все это мы прожигаем, очищаем, чистим денежный канал. По-хорошему, да, вот этот ритуал надо смотреть ежемесячно, раз в месяц, на убранной луне. Видите, как хорошо. Хорошо прям все сгорело. Костер погребальный наш. Земелька кладбищенская примет. Все, что мы отожгли, все это я похороню. Вот и все. Сказанному да сбыться. Ну, пусть еще чуть-чуть потлеет. Давайте еще раз прочитаю. Силой своей, силой урон призываем жертвенным огнем ярым. Имена окружаю. Да огонь тот в землю могильную отправляю. Весь огонь змеёю. Меня, моих подписчиков оплетай до порчи и прочий негатив, как наведенный, так и свой, как случайный, так и намеренный, как ставленный, так и обратно полученный. Пережигай. Пережигай, убирай. Дотла выжигай. Все, что благосостояние, да благополучие у меня, моих подписчиков, имена крадет, на других переводит, удачу на нет сводит, к бедам да проблемам толкает, безденежью да неудачам ведет. Пережигай, в прах обращай.
пеплом на землю опускай. А меня, моих подписчиков, от всего сказанного, приговорено, нашептанного освобождай, сожги привязки до прицепки, каналы до крадники, переклады до блоки на денежном канале. Выжги дотла. То, что меня, моих подписчиков, к краю толкает, прибыли до дохода лишает, жги, пережигай, сказанному в пепел до праха обращай. Да будет так. Как сказала, так и стало, как сказала, так и есть. Ключ, замок, язык, истина. Все. Все, похоронили. Похоронили, закопали. Все блоки, препятствия. Порченного негатива. В любом случае, это мы все похоронили. Ну, такой ритуал хорошо, говоришь, смотреть раз в месяц. И это все похороним. Давайте посмотрим, что скажет оракул. Что скажет оракул Ворона, да? Ворон — это птица Одина. Все видит, все слышит, все знает. Итак, как прошла чистка финканала. Ну, смотрите, пожалуйста, чисточку мы сделали, вы будете доминировать, да, над вашими недругами, над теми, кто лепил вам там что-то, да, как пытался присосаться к вашему финканалу, или пытался украсть у вас что-то, да. Вы станете непроницаемы. Для каких-то воздействий магических вы будете непроницаемы. Никто до вас не доберется. И, пожалуйста, ваше изобилие восстановится. То есть восстанавливается ваш финканал. Пожалуйста, ваше изобилие не заставит себя долго ждать. Вот и все, дорогие мои. Все, что я и хотела сделать для вас. В данном случае откупом для вас будет ваш лайк, ваш комментарий. И, естественно, покормите вот этих вот волшебных магических птиц. Семечки, крошки, булку хлеба белого, да, отнесите туда, где вы знаете, где их большое скопление. Отнесите, отдайте в благодарность. Ну, а я прощаюсь с вами. Хочу пожелать вам счастья, здоровья, удачи, финансового благополучия. Пока-пока.